в военно-патриотическом лагере «Костер». Вот мы с детишками сегодня только первый раз пришли, познакомились. Оказывается, дети тут есть с волны, которые были в 2016 году, когда я был музыкальным руководителем. Вот наши уважаемые воспитатели, офицеры, мичмана. Это еще не вся наша. Вот Лилия Яковлевна нас будет осуществлять там. Мы с ней будем осуществлять надзор за детишками. Также она будет смотреть, как чтобы дети были накормлены, вкусно одеты, обуты и все остальное. Детки, ну скажите, как вам нравится, нет в лагере? Вот видите, как кричат они. Значит, все довольно. Пока только первый день. Посмотрим. А потом возьмем репортаж на последнем дне, когда уже. Вот у нас тут 2 бассейна. Ну вот такие вот наши детки. Кто-то спиной, кто-то